Я проповедую сегодня на теме абсурды Соломона. Знакомое слово абсурд? Абсурды Соломона. Или абсурды Соломоновы. Екклезиаст, 7 глава, 1 по 4 стихи. Абсурды Соломона. Абсурды Соломоновы. Мы говорим о Соломоне, вернее, о его абсурдах. Но мы все знают, кто такой Соломон. Все знают, все когда-нибудь слышали о Соломоне. Это считается самым мудрым человеком, который когда-то жил. Мы будем знать человека, тогда нам легче расценивать или оценить его мысль. Допустим, если я приду сегодня сюда и скажу, завтра выходной день. Вы скажете, откуда ты знаешь? Ты не имеешь дела с правительством. Ты не государственный деятель. Но если сюда придет сегодня премьер-министр и скажет, мы объявляем завтра выходной день. Я сказал, вы улыбнитесь, вы скажете, пастор шутит, как обычно. Или если кто-то из вас придет и говорит, завтра выходной день, кто-то скажет, а ты, откуда ты знаешь, где ты читал? Газеты? Кто сказал? Люди начнем проверять. Но если премьер-министр придет и скажет, завтра выходной день, не только вы поверите. Вся массовая информация подхватит это, и завтра будет выходной день. Почему вы поверите премьер-министру, а мне не поверите, когда я скажу завтра выходной день? Потому что человек, который говорит, его слова можно определить, или весь его слова можно определить качество его жизни и его положения. Я еще по-другому скажу. Вы можете оценить или весить вес, тяжесть, или популярность, влияние, какое имеет слова человека по его личности или по его положению. То есть, качество слова человека или качество или вес слова человека зависимо от него, от того, какое у него самого качества. Какой вес, какое качество у него самого, или какое положение у него самого. Вы понимаете меня, да? Есть некоторые из вас, если скажет другому, сколько времени? 11:46. Если кто-то придет и скажет доброе утро, некоторые из вас, если вы подойдете и мне скажете доброе утро, пастор, я пересмотрю мои часы, если действительно это утро или нет. Потому что его слова не имеют вес, не имеют, он лжет, он не может правду говорить. Потому что есть некоторые люди, которые скажут, я приду, это я приду, значит я ухожу. Это у них такое качество. Вы тоже знаете таких людей. Кто-то скажет вам, я буду в 6 часов, это значит его ожидать в 9 часов. Вы знаете таких людей? То есть вес слова человека зависит от его самого качества этого человека. Кто-то скажет вам, я буду здесь в 6 часов, и вы будете ждать именно в 6 часов, даже без 15:06. Другой человек скажет, я буду здесь в 6 часов, вы скажете, что он будет послезавтра в 6 часов. То есть человек, вы можете расценить слова человека зависимо от качества этого самого человека. Понимаете? Но когда мы говорим о словах Соломона, как вы думаете, это весомые слова? Это весомые слова, весомейшие слова, потому что он считается самым мудрым человеком, который когда-то жил. Так что если он самый мудрый человек, который когда-то жил, вряд ли он может говорить глупости.
Jest on samym mądry człowiek, który когда-то жил, значит, его слова должны иметь какие-то вес. Вес. Какая-то, мощь, какую-то глубину, какую-то значимость, которая для нас сегодня тоже должна иметь какое-то значение. Now, Бог дал мудрость Соломону, который даже некоторые из нас сегодня еще пытаемся понять или постичь. Все равно мы не можем постичь. Но когда мы читаем некоторые слова Соломона, я лично считаю их абсурдом. И поэтому я проповедую сегодня на проповеди абсурды Соломона. Или Соломоновы. И некоторые эти абсурды мы считаем в этой 7 главе Екклесиаст. Давайте остановимся на первые 4 стихи. Допустим, как вы назовите такие слова, если не абсурд? Давайте прочтем. Я иначе бы не назвал, как абсурд. Здесь написано, 1 стиха. Доброе имя лучше дорогой масти. Это понятно, хорошо. Доброе имя лучше дорогой масти. Понятно. Но посмотри, что следующее. И день смерти лучше дня рождения. Может быть. Но страшновато. День смерти лучше дня рождения. Это глубоко. 2 стих еще страшнее. Лучше ходить в дом плача об умершем, нежели ходить в дом пира. Как это понятно? Лучше ходить в дом плача об умершем, представляешь? Нежели ходить в дом пира. Если бы вам сказали, выбери на похороны, там, где люди плачут, или на дискотеку, где люди плачут, большинство бы пошли на дискотеку. Или выбери между плачи, или на похороны, или выбери или свадьбу. Большинство бы пошли на свадьбу, правда? Или выбери на открытие какого-то мероприятия. Торжества идет там. Или где хоронят и плачут. Где вы выбрали? На какое-то торжество, правда? А Соломон, который считается, между прочим, самым мудрым человеком на земле, говорит, но наоборот. Говорит, лучше ходить в дом плача об умершем, нежели ходить в дом пира. Это уже становится интересно. Правда? Дальше читаем. Ибо таков конец всякого человека. И живой приложит это к своему сердцу. 3 стих. Еще интереснее. Сетование лучше смеха. Мы это еще не слышали. Знаешь, что такое сетование? То же самое, как скорбеть лучше, чем смех. Сетование лучше, чем смех. Надо это еще доказать. Но тут говорит Соломон. Помните? Мы уже определили с вами принцип. Какой принцип? Слова человека, или влияние слова человека определяется личностью, которая говорит эти слова. Вес, который носит слова, ношение, определяется личностью. Если тут мы уже решили, что Соломон говорит, то его слова должны быть весомые, глубокие. Действительно, они глубокие. Но как это понять? Абсурды Соломона. 4 стих говорит, или 3 стих говорит, сетование лучше смеха, потому что при печали лица сердце делается лучше. 4 стих. Сердце мудрых в доме плача. Как это? Если я мудрый, значит я плачу или что ли? Написано. Сердце мудрых в доме плача. А сердце глупых в доме веселья. Все, вообще уже ничего не поя, правда? Нокаут получили.
бросаю Библию, закрываю, ничего не понял. Поэтому нельзя понять эту Библию, я не знаю. Это старая какая-то книга, древняя, никому не нужна теперь. Потому что я не понимаю, дорогой. То, что ты не понял, это не говорится о том, что Библия уже не нужна. Это говорится о твоем маленьком уме. Потому что кто-то сказал, почему? Потому что ты не мудрее Соломона. Давайте будем смотреть на эти абсурды на самом деле. То есть на первый взгляд это абсурды. Но фактически Бог, когда Он открывает нам эти слова, то мы начинаем видеть, что ну вот как. Вот что спрятаться там. Вот что. Первый стих. Доброе имя лучше дорогой масти. Это, конечно, все с этим согласны. Что доброе имя, по-моему, все логически соглашаются с этим. Доброе имя, конечно, лучше, чем масти. Что такое масти? Это масло. Драгоценное масло. Да. Драгоценное масло ointment, или как это, масло, да? Масти, не знаешь, что такое масти? Да, именно маз. Но Библия говорит, доброе имя лучше, чем маз. Что такое маз? Маз, в принципе, это то, что древние использовали, это как объект красоты. Маз. Они красили себя, мазали себя, разные вещи делали. Мазали. И как сегодня. То есть можно сказать тоже, что доброе имя лучше, чем серебро. Или доброе имя лучше, чем красоты. Подумайте об этом. Доброе имя. Неужели оно лучше, чем красоты? Если речь идет о каком-то обыкновенном человеке, который идет на улице, на первый взгляд бросается в глаза красоты. Какой плащ, какая одежда, какая машина, какой дом. Но человек не знает, что внутри прятается. Аминь. Но Соломон говорит, доброе имя лучше красоты. Это значит, мы с вами должны стремиться иметь больше всего доброе имя, добрый престиж, добрый отзыв о себе, нежели внешние оплески, внешнее поклонение, внешнее восхищение. Давайте подумаем. Ты на чем строишь свою жизнь? На внешнем восхищении? На внешнем оплеске? Аплодисменты? На внешнее такое аплодисменты и красоты? Восторга? Или действительно ты строишь свою внутреннего человека, ты строишь себя доброе имя? Чтобы после твоего ухода с этой жизни люди могли вспоминать что-то о себе доброе. Какое имя ты строишь своему следующему поколению матери, которые живут нерасписанным любовником? Какое имя ты строишь? Доброе имя ты думаешь для следующего поколения? Представляете себе матери, которая живет одна, развелась с мужем. Она говорит, я живу одна, я имею право гулять. Все так живут. Я же одна. У меня ребенок растет 9 лет, допустим, или, скажем, 5 лет, или 13 лет, и ребенок видит, что это не отец. Это не папа. Но он приходит. Мама закрывается в комнате. Какой-то дядя. Кто это дядя? Дядя Иван, дорогой. Что у вас вместе? Ну, по работе мы дружимся, это друг, это знакомый. Разве ты строишь доброе имя твоему следующему, грядущему поколению? Таким образом, ты разрушаешь твое имя. Ты разрушаешь твое будущее. Соломон говорит, доброе имя
Luce nijeli красоты. Но ты хочешь, чтобы все было красиво, потому что ты отдает копейки или зеленые. Дядя отдает что-нибудь по карману, или престижно, или неудобно одна остаться. Красоту ищешь, внешний восторг, внешнее восхищение, или внешнее, то, что должно нравиться внешне, или то, чтобы быть как все. Или что-то физическое, материальное. Как ты посмотришь на твоего ребенка в глаза, когда он поймет это? Не дай Бог, если она девушка. Она обязательно пойдет по твоим стопам. Обязательно. Значит, если у нее будет муж, для нее это будет нормально иметь еще кого-то. Ты не строишь доброе имя таким образом, ты строишь разрушение. Многие из вас вспоминаете, каким образом вы вспоминаете о вашей бабушке, некоторые. Как вы вспоминаете о вашей дедушке, некоторые. Now, второй вопрос. Как буду вспоминать о тебе, те, которые только что появляются на свете? Хорошо, даже хотя бы если они скажут, она была такая раньше, но в конце ее жизни. Слышите меня? Если они скажут, она была такая, вот такая. Но слава Богу, что в конце ее жизни она пришла к Богу. Она стала нормальной. Это лучше. Чем что она так и умерла. К сожалению, я должен сказать эту истину. Почему нет людей здесь в зале сегодня? А? Громки? Поминальные дни. К сожалению, многие, кого мы поминаем, не за что их поминать. Поэтому мы вспоминаем их именно только с этими делами. Потом становятся такими же, как они. Слава Богу, что Он избавляет нас от позорного прошлого. Представляете себе, что мы только что отметили Пасху. Человек, тот же самый человек, который отметил Пасху, идет на следующую неделю и отмечает громки. Представляешь? Человек внутри, значит, он вообще не живет, он не разбирается. Человек в тумане живет. Куда ветер подует, туда он тоже полетает. Не понимает, не разбирается. Принято, значит, принято. Не работаем же. Выходной. Но Иисус говорит, пускай мертвые хранят мертвых. Пускай мертвые поминают мертвых. Конечно, это не значит, что похоронить твоего дедушка или твоего мужа, значит, забудь навсегда. Нет. Но приходи, убирай и принеси цветы, если ты хочешь. Но мы это не поклоняемся, как люди, что ты приносишь туда еды с батулкой, и ты упоминаешь, или как ты поминаешь. Поэтому ты умрешь таким же образом. Но Иисус освободил нас. Написано, кого Сын освобождает, тот воистину свободен. Ты можешь быть свободен вообще полностью, или только частично. То, что вы здесь сегодня, это то, что вы здесь частично. Но давайте будем строить за себя. При жизни доброе имя. И за себя, затем, чтобы мы оставили доброе имя себе. Мы уже спасены, Бог освободил нас, мы сохраним это имя доброе, которое Он нам подарил. Доброе имя, лучше красоты. Вы слышите меня? Now, мир, в котором мы живем сейчас, со всех сторон, аплодирует красоту, неужели доброе имя? Заметили, как я говорю? Что мир, в котором мы живем сейчас, интересует больше красоты, внешней окраски, нежели доброе имя. Самое главное в том, что человек богат, не важно, каким образом он заработал эти деньги. Если суд не придет на них здесь, придет на них попозже. Рано или поздно. Никуда не денешься. Что посеет человек, пожнет. Не хочешь.
Слушайте меня. Прими решение что ты твоему ребенку дашь или оставишь доброе имя. А если твой ребенок уже выберет злое имя, пускай это уже на его совесть. Это не потому, что он тебе передано ему. Вы слышите? Давайте расставим наши приоритеты и наши ценности в должном порядке. Расставим их по порядку. Заново. Посмотри на свою жизнь и все то, что ты построил. Только внешне. Все то, что ты построил, не с точки зрения доброго имени. А посмотри на то, что ты построил. Просто так. И начни перестраивать. Ты знаешь, то, что было построено на красоте лишь, на внешнее лишь. Это то же самое, что дом, который строится так. И соломе внутри. Не цемент. Не бетон. А соломе внутри заложены. А наверху цемент. А в середине солома. Однажды что-то ударит. И все рухнет. Или однажды кто-то огонь поставит. Курение, закурить рядом. То же самое в нашей жизни. Мы строим нашу жизнь на разные степени, разные материалы. Есть некоторые вещи, которые ты уже заложил в своей жизни именно ради красоты. Не потому что они нужны, они вообще ужасные вещи. Некоторые из вас вы имеете незаконные дети из-за того, что ради красоты. Нарожал все повсюду. Si то в Симферополе, то на Крыму, то... Почему у тебя дети на Крыму? Ну, там была когда-то на командировке был. А почему у тебя в Сочи еще дети? Ну, там, пляжи, отдыхали, или как это, летом было, или как это, на отдых ездили. Значит, где бы ты не отдохнул, или бы командировку, ты должен оставить след твоего ребенка там. Это не доброе имя. Это ты губишь следующее поколение. Ну, давайте посмотрим, вообще просто посмотрим сейчас наши жизни, посмотрим на те вещи, которые действительно мы построили не добрым именем, не честно, не порядочно, обманом, убийством. Может быть, ты не перестрелял никого, но морально убивал. Многие из-за тебя мучаются сейчас, многие попали в депрессию, многие... Мы просто попросим прощения у Бога за это. И скажем, Господь, просто очисти меня, дай мне новую жизнь, просто дай мне строить теперь качественно, дай мне просто уже положить нормальное начало моей жизни, передать оружие будущее моему ребенку, моим детям, чтобы это поколение наше, чтобы этот род наш уже стал порядочным, чтобы все уже это самое, последующее поколение уже стало благородным. Однажды я молился, я просто один был с Богом, молился, и Бог мне дал такое потрясающее слово. Я говорю, Господь, за что? Но, братья, я уверен сейчас, что потому что я служу Богу, благодаря тому, что я служу Богу, до нас, до нашего поколения, наши люди, сначала они служили язычникам в Африке, на мои предки. Они, которые, потом они стали христианами. Я не знаю, были ли там искренние христиане или нет, но они христиане такие, как православные. А внутри они не жили как христиане. Еще ходили к бабкам, еще, короче, не жили по-христиански. Я так родился тоже. Мы назывались христианами, но мы жили как язычники, как неверующие. Только каждый праздник ходим в церковь. Не только праздник. Каждое воскресенье ходили в церковь, пели в церкви, но не жили христианскую жизнь. Ерунда. И дьявол просто издевался по-хорошему над нами, над нашим поколением, над нашим родом. Но тут Бог дает мне недавно, вот, я просто молился. Я даже не думал об этом. И тут Бог мне дает слово. И я уверен,
что ужас, позор, неудачи, через которые проходили мои предки, мое будущее, мой род, уже не пройдет через это. Бог мне дал гарантию, я просто уверен об этом. У меня еще нету детей, но буду дети, и я знаю, что эти дети будут благородными, будут честными, будут спасенными, и Бог, потому что Бог мне даст слово. Может быть, я просто поделюсь с вами это слово, которое Бог дал. Исайя 59, 21. Потому что я свою жизнь сейчас на качество. Не на соломе, а на золоте, на драгоценном камне. Я строю свою жизнь сейчас на порядочном основании. Мое будущее наследует, мои поколения, мои предки наследуют, мои потомки наследуют хорошее будущее от меня. Бог дает, ложит новый фундамент для нас. И это потрясающе. 59 глава Исайя, 21 стих. И вот завет мой с ними, говорит Господь. Дух мой, слышали, Дух мой, который на тебе, Бог не говорит, и тебе говорит, отметь себе это. Пускай это будет твое тоже наследие. Дух мой, который на тебе, и слова мои, которые вложил я в уста твои, не отступят от уст твоих, и от уст потомства твоего, и от уст потомства твоего, говорит Господь, от ныне и до века. И до века. Видишь, какое слово Бог мне дал? Теперь я гарантирован. Я знаю, что все мои дети будут верующими. Я знаю, что их дети будут верующими. Я умру, я уйду, они будут еще благородными. Наше поколение, пока мир это не придет к концу, уже не станет нечистым. Вот что Бог сделает. Я беру это слово на вооружение. Я это буду провозглашать на всеми своими детьми. И прошлое прошло навсегда. Дорогой, положи хорошее имя на твое потомство. Даже когда ты уйдет в вечность, чтобы они вспомнили, что вот через него или через нее вера пришла к нам. Вера вернулась к нам. Библия вернулась в нашу семью. Благодаря бабушке. Но если за тебе поколение, проклятие пришла, Боже мой, не дай Бог. Соломон говорит, доброе имя, лучше, нежели красоты. Красота, да, красота. Внешне, вот красота, интересно, маз, сияет, красиво. Но даже если не красиво, но сохранишь доброе имя, ты не пожалеешь. Мы все взрослые люди здесь. Пора мы с вами просто попрощались с детскими вещами, которые творятся в миру. Слишком много детства в миру. Слишком много вещей животного характера. И вы сами знаете, где мы варили с вами раньше. В миру. Какой грязи. Поэтому мы должны принять качественное решение сейчас. Двигаться хорошо. Но вторая часть этого стиха, конечно, вы не закрыли, Екклесиаста, 7 глава. Написано, и день, доброе имя лучше дорогой масти, и день смерти дня рождения. Слушай, день смерти, Соломон говорит, лучше дня рождения. Абсурд, правда? День смерти, как это может быть лучше, чем день рождения? Когда в основном, именно в день смерти люди плачут, а в день рождения люди радуются. Если даже смотреть по реакциям людей, что люди приятно радоваться, когда человек рождается, пришел в мир, и приятно людям плакать и рыдать, когда он умирает. Значит, наоборот, вроде бы должно быть. Получается, что день рождения лучше, чем день смерти. Но Соломон сказал, что это скорее всего наоборот. Что день смерти лучше, нежели день рождения. Иди сюда, сестра. У нее кто-то там есть.
внутри. Заметили кто-нибудь? Она раньше пела здесь, была стройная и худая. Но потом что-то появилось. Здесь ребенок, который будет иметь славное будущее. Now, ты будешь радоваться, когда родится ребенок у тебя? Конечно. Да? Потому что принято. Нет, потому что это Господний ребенок. Потому что это самая большая радость. То, что я просила, то я получила. А если бы ты не была в церкви? Я все равно радовалась. Вот, потому что принято. Ну, тогда бы, потому что принято. Потому что хорошая вещь. Ну, родился ребенок, правда? Конечно, материнское счастье, по-моему, самое лучшее вещь. Видите, материнское счастье заставляет людей действительно радоваться появлению ребенка на свете. Но мало кто задумывается, каким он станет завтра. Вы скажите, это уже не моя проблема. Ты тогда садист настоящий. Садист настоящий. Я уже привел его в мир, тогда это не моя проблема. Тебе расстрелять надо. Именно об этом прежде всего надо думать. И надо задумываться, прежде чем его привести в мир. Вы слышите меня? Вот почему с другой стороны подумал Соломон и пришел к другому выводу. И говорит, между прочим, радоваться-то нужно не когда он рождается только. Радоваться нужно, когда рождается. Это большое счастье, большая победа. Но в точке зрения Соломона лучше даже радоваться, когда человек умирает. Когда моя мама родила меня, вся семья радовалась. Дали мне разное имя. Но через 15 лет все они плакали. И сказали, лучше бы, чтобы вообще ты не родился. Лучше вообще, чтобы ты вообще не родился. Если бы это не государственное преступление, мы бы тебя расстреляли. Они бы меня расстреляли. Они бы меня родили и радовались. Фотографии есть, что ребенок родился, как радовались, оделись такие. Через 15 лет уже не хотели его. Но давайте подумаем. Это не только история обо мне. Это история о каждом из нас. И мы говорим, откуда я знаю? Кто-то, но я должен родить, каким он будет. Может быть хорошим или плохим, но я надеюсь, что будет хорошим. Вот. Весь мир так и живет. Надеемся, что с него что-то получится. Надеемся, что он станет хорошим. Надеемся, что он станет примерным ребенком. Надеемся. Не дай Бог, чтобы это самое. Не дай Бог, чтобы станет не то. Ага. Не дай Бог. И получается так именно каждый раз. Из двух рожденный ребенок, кто-то становится преступником, кто-то становится благородным. Кто-то становится неудачником, кто-то становится удачным. Кто-то становится забитым, кто-то становится знаменитым. Абсурды Соломоновы. Абсурды Соломоновы. День смерти. Лучше недели дня рождения. Потому что в день смерти понятно станет, каким он был. День смерти – это день итога. Это день обобщения. Вы слышите меня? Это чуть раньше, другой пример. Здесь сложновато, так понятно. Я по-другому скажу. День смерти лучше, нежели день рождения. Потому что это то же самое, как на рейсе, на бегуновой дорожке. 100-метровку, допустим, или марафон. Что вы думаете, если мы возьмем марафон или спринт? Что вы думаете? Что лучше? Старт
il est finish. Finish. Правильно. То же самое с жизнью. Жизнь. Абсолютно то же самое. Так как то, что ты начал жизнь, это еще не значит, что ты начал хорошо. Или что ты закончишь хорошо. Но поэтому нам необходимо гораздо радоваться больше, когда мы получаем шанс родиться заново. Вы слышите меня? Почему мы счастливые люди, счастливый народ, что мы получили шанс родиться заново? Переосмыслить свою жизнь и начать с нуля. Потому что в этом условии я уже уверен, что я не умру алкоголиком, как кто-то может быть моим предком. В этом случае, потому что теперь я уже живу для Господа. Я уже спасен, я уже искуплен от греха. День смерти моей теперь, я знаю, гарантированно день моей смерти сейчас, на сегодняшний день. Я знаю, каким я умру. Неважно, какие обстоятельства окружит моей смерти. Я знаю, что я не умру в автомобильной катастрофе, но даже если так, неважно, какое обстоятельство, неважно, сколько лет я умру, неважно, смерть через болезнь или здоровьем я умру, это уже не важно. Но я знаю одно, что день моей смерти, если даже люди будут плакать, они будут плакать именно из-за того, что какой человек мы потеряли. И в день моей смерти будет лучше день моего рождения, потому что когда я умру с этого тела, я буду уверен, что я только что ушел в новую, более прекрасную жизнь. В этом случае, день смерти для меня теперь, на сегодняшний день, я просто знаю и уверен об этом, что день смерти для меня теперь, это уже самый счастливый день. Это есть день, когда я рождаюсь заново в загробной жизни, в Царство Небесное. День смерти теперь для меня, это день встречи с Иисусом. Это самый потрясающий день. Это день, когда я пойду получить награду за жизнь, которую я жил здесь. О, это тот день, когда я пойду встретиться с ним, и он мне скажет: добрый пожаловать, добрый верный раб, спасибо, что ты послужил мне на земле, спасибо, что ты спас столько людей. Это день, когда я увижу со многими членами этой церкви, которые уже до меня умрут, которые уже получили свои награды, венцы. Это день соединения, это день радости, это день объединения, это день свидетельства, когда мы расскажем друг другу, как мы победили, как мы дошли до конца, как мы сражались через преграды, как мы победили грех, как мы победили беззаконие, как мы преодолели, несмотря на все оппозиции врага, несмотря на все сопротивления. Это дни счастья, это дни восставания в жизни, это дни воскресения, которые настоящую жизнь, от которой мне уже не придется умереть, или от которой мне уже не придется уйти. Я уже не умру никогда. Это дни воскресения, дни начатки жизни, по-настоящему. Дни смерти для меня это приобретение, как для Павла. Вот что понимал Соломон. А сегодня сколько это понимаю. И тупо внутри теперь. Иди посмотри на улицу. Все мучаются, прыгают, дерутся, суетятся, как будто все здесь закончится. Ага, привет. Привет. Туго тебе будет потом там. Филиппийцам, 1 глава. Филиппийцам 1:21. О чем я проповедую сегодня? Не только об абсурде. Абсурд чего? Абсурды Соломоновы. Абсурды Соломоновы. Филиппийцам 1:21.
Филиппийцам 1:21. Нашли? Написано. Кто говорит? Павел. Ибо для меня жизнь Христос. Чудесно жить. Потому что для меня жизнь Христос. Я без него не желаю ни на один день жить. Слушайте меня? Без него, без Христа, не имею малейшего желания даже жить в один день. Потому что это тяжело. Туго для души. Но Павел говорит, жизнь это Христос, это хорошо. Иисус со мной, Он утешает меня. Он облажает меня благостью. Это хорошо. Но как по поводу смерти? Ибо для меня жизнь Христос, а смерть приобретание. Видите? Смерть чего? Приобретение. Смерть приобретение. Положи сюда. Ама, иди открой твою Библию. Смерть приобретает. Now, ты, посмотрите все на меня, пожалуйста. Для тебя смерть это что? Тише. Задумайся, я имею в виду. Тебе и ответ. И на каком факте ты основываешь свой ответ? Просто хором ответить. Ой-ой-ой-ой. Чтобы день смерти для тебя не стало страшным судом. Не дай Бог, не дай Бог, не дай Бог. Чтобы день смерти для кого-то стало день встречи с адом, с озера огненным. Не дай Бог, не дай Бог, не дай Бог. Особенно если вы слышите эту проповедь сегодня. Если вы уже попали сюда, в эту церковь, тебя нет оправдания. Ни здесь, ни в вечности. Почему попасть? Для Павла, la четкое дело. Он еще живет, но он был уверен. То есть, если я умру, и не важно, когда я умру. Слышишь? Не важно, когда. Не важно, запланированная или запрограммированная смерть или случайная смерть. По-любому, об одном уверен. Смерть для меня будет приобретение. Когда я умру. Смерть будет приобретение. Господи, помоги нам. Иисус, помоги нам. Помоги нам. Скажи, Иисус, помоги мне. Знаете, есть некоторые вещи. Мы живем так, мы все живем. Ну, конечно. Хорошо, хорошо. Но слышите, внутри никто не живет, никто не знает, что я прошу внутри. Так? И никто не знает, что ты прячешь внутри. Но слушай. День смерти, к лучшему или к сожалению, это все обнаружится. Как ты думаешь об этом? Это все обнаружится. Поэтому даже если, скажем так, что вы живете так, может быть, скажем, слабый, слабость есть. То есть вы падаете в грех или вы имеете какие-то это самое, недостатки и так далее. Но если ты честно перед Богом борешься против этого, вы слышите, если ты честно перед Богом, Бог знает твое сердце, что ты каешься в этих грехах. Библия написано, из крови Иисуса очищает нас. Это не обнаружится. Потому что он говорит, что если ты исповедуем, он забивает. Это никак не существовало. Но если ты живешь и скрываешь что-то внутри, вот тогда по-настоящему увидишь огромный экран, телевизор на небе. Посмотри на свою жизнь. Господи, а я уже забил. Забил, а я зафиксировал все. Откровение. Откройте. Откровение. 21 глава. Откровение 21 глава. С 1 по 7 стихи. Откровение 21. С 1 по 7 стихи. Вообще, да, 1 по 8 стихи давайте будем. По 7 сначала, а потом будем читать 8.
Открыли? Это последняя, между прочим, книга в Библии. Последняя книга. Откровение 21. Здесь написано. И увидел я новое небо и новую землю. Ибо прежнее небо и прежняя земля миновали, и моря уже нет. Слышите? В конце концов, рано или поздно, это будет, да? Слышите? Почему Иисус пришел, чтобы учить нас, чтобы назидать нас о том, что не положить всю свою надежду здесь на земле, в этом грешном мире, который все равно, хочешь не хочешь, придет. Разрушится все равно. Хочешь не хочешь. Огнем разрушится. Сгорит все. Поэтому не ложи все твои богатства, всю свою душу, все твое настоящее будущее. Не положи все свои яйца в одной посуде. Эта посуда упадет, посуда разбьется, и все твои яйца разбьются. Поэтому Иисус говорит, что не ложи все свое настоящее будущее здесь, на земле. Не полагайся на этот мир. Потому что написано, посмотри, 21 глава Откровения. И увидел я, Бог показал ему, Иоанну, новое небо, будет новое небо. То, что мы видим сейчас. Новую землю увидел. Ибо прежнее небо и прежняя земля миновали. И моря уже нет. Слышишь, это то, что будет в следующей жизни, правда? И я, Иоанн, увидел святой город Иерусалим, новый, сходящий от Бога с неба, приготовленный, как невеста, украшенная для мужа своего. Это город такой. Как невеста. Вы видите, как невеста, которая уготовлена для мужа своего, красивая, правда? Белое платье, все же, но украшенная, правда, да? Невеста. Вот, таким образом, как невеста прекрасная и славная, таким образом будет выглядеть новое небо, которое придет, новый Иерусалим. Чистенько. Потому что написано, ничего не чистой, не наследует. Дальше мы читаем. 3 стих. И услышал я громкий голос с неба, говорящий, вот скиния Бога с людьми. Скиния, то есть дом Божий с людьми. И он будет обитать с ними. Бог будет обитать с ними, с людьми. Ха-ха-ха. И подумай, кто будет среди этих людей? Я буду там. Я об этом железно уверен. То, что я попаду туда, 100%. И я буду среди них, где Бог будет жить среди людей. Вот почему я живу для Него сейчас. Чтобы не жить без Него там. И он будет обитать с ними, они будут его народом. И сам Бог с ними будет Богом их. И 4 стих, интересный стих, как это мне нравится. И отрет Бог всякую слезу с глаз их. И смерти не будет уже, ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло. Вот что будет, что ждет нас. Не могу дождаться. Не могу дождаться Новый Иерусалим, новое небо. Просто не могу дождаться. Не могу дождаться. Вот почему сейчас, я не терплю сейчас. Мне неплохо, мне хорошо здесь живется. С Иисусом хорошо жить. Но я говорю вам, с нетерпением жду ту жизнь. С нетерпением жду то наследие, то место, которое пошел готовить для нас Иисус. Вдруг что-то меня перебивает сейчас. Есть женщина здесь, у вас женская болезнь тоже. Я молился об этом, я знал, но кто-то еще имеет проблемы, и это серьезная проблема по-женски. Это связано с утробой, и таким образом. Положите, пожалуйста, руку на себе, и я буду молиться за вас. Бог, что ты исцелит вас.
Господь исцели этого человека сейчас. Я запрещаю эту болезнь. Я аннулирую эту операцию. Я молюсь, чтобы Божья операция произошла. Божье исцеление пускай придет на вас. Там, где вы сидите. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Слава тебе, Господь. Аминь. Но пишется здесь. Тогда тот новый дом на небе написано отрет Бог всякую слезу. Там уже слезы не будет. Ни за что плакать больше. Ты можешь попрощаться со слезами там. Он отрет, Бог сам отрет всякую слезу с глаз. И смерти не будет уже. Ни плача не будет, ни вопля не будет, ни болезни не будет. Уже. Ибо прежнее все прошло. 5 стих. И сказал сидящий на престоле, вот творю все новое. И говорит мне, напиши, ибо слова эти истинные и верные. И сказал мне, совершилось, я есть Альфа и Омега, начало и конец. Жаждущему дам даром от источника воды живой. Жаждущему дам даром от источника воды живой. Слушайте, посмотрите все на меня, на балконе здесь. Ты честно, будь честным самим собой. Ты, в принципе, жаждешь ли ты духовные вещи? Нет, я знаю, что большинство из вас да. Но многие из вас, вы приходите сюда как на клуб, как в клуб. Очередной клуб. Но Бог же знает сердце. Может быть, я не знаю твое сердце, но Бог-то знает. И написано, Бог дает пить, как там, даром воды жизни, значит, чтобы жить вечно в Царстве Божьем. Бог дает воды жизни только тому, кто жаждет. Имеешь ли ты жажда внутри, действительно познать Бога, по-настоящему, просто познать чисто, просто познать Бога, жажда, такое стремление такое есть ли у тебя? Или тебя вообще составляют, послушай, или тебя составляют? Бог дает даром воды жизни жаждущим. Имей жажду по Богу. Имей жажду по Богу. Считай больше. Приобретай кассеты, видео, аудио, что угодно. Покупай себе, у тебя нет деньги. Иди работай, заработай деньги. Купи книги, купи Библию, считай жажду Бога. Жаждущему дает даром воды жизни. 7 стих. Побеждающий наследует все. И будут ему Богом, и он будет мне сыном. Побеждающие — это те, которые устоят до конца с Богом. Побеждающие. Почему именно побеждающие? Причем тут победа? Потому что устоять с Богом до конца — это не просто, дорогие. Потому что мир нас тяготеет. Мир нас тянет. Дьявол заставляет нас делать что-то плохое, чтобы мы отпали от благодати, отпали от Бога. Давление идет на всех нас. Вы думаете, что я пастор, на меня не идет давление? О, привет. Искушение идет на всех. Тем старше ты становишься, тем больше искушение. Это нормально. Поэтому мы именно нас называют побеждающие. То мы видели до конца. Вы знаете таких людей, которые когда-то ходили в церковь, может быть, год, или месяц, или пару месяцев, а потом больше не ходят. Знаете такие? Есть такие? Но это не победившие. Все. Отступили. А те, которые устоят до конца, написано, что наследуют все. Мы с вами наследуем все. Все, за что сейчас мир борется. И, все. И борется и суетится. Мы наследуем все, написано. Мы наследуем все. Мы наследуем все. Но 8 стих, это уже страшно. Начинается. Написано тут, боязливых же и неверующих. Неверных, то есть как неверующие. Боязливые, неверующие
и скверных, или грязных, нечистые, и убийц, и любодеев, те, которые меняют, которые живут без брака в половом отношении. В сексе вступают и живут там без законного основания. И те, которые меняют жену, изменяют жен, и мужей изменяют. И шарадеев, и идолослужителей, и все лжецов. И тут лжецы. А вроде бы, солгать чуть-чуть не страшно. Страшно, дорогой. И все лжецов участь в озеро горящим огнем и серою. Это смерть вторая. Люди, которые жили без Бога и наслаждались всякой нечистотой, которые жили в греху, написано, что их будет участь озеро огненное. Давайте вернемся, пожалуйста, в Екклезиаст. 7 главу. Екклезиаст, 7 глава. Екклезиаст, 7 глава, 2 стих. Если у вас Библия, посмотрите. Если у вас нет Библии с собой, может быть, у соседа посмотрите. Потому что хорошо, чтобы ты своими глазами читал Библию. Видишь, что не пастор Сандей придумал это все. 7 глава. В каком стихе мы остановились? Во 2 стихе? Да, на 1. То есть день смерти лучше дня рождения. Мы уже доказали вам это, правда? Теперь 2 стих. 2 стих. Соломон говорит, лучше ходить в дом плача об умершем, нежели ходить в дом пира. Ибо таков конец всякого человека. И живой приложит это к своему сердцу. Вы помните мою проповедь? Абсурды Соломоновы. Соломон говорит, лучше ходить в дом плача об умершем, неужели ходить на пир, день веселья. Почему Соломон такую вещь говорит? Что лучше получается, что плакать об умершем, лучше ходить туда, чем ходить на пир. День рождения, допустим, или что-то такое. Но тут, в этом стихе, это еще легче. Тут Соломон сам объясняет. Это лучше, потому что ибо таков конец, то есть смерть, конец каждого человека. Ибо таков конец всякого человека. И живой, человек, который живой, приложит это к сердцу. Почему лучше ходить в дом плача за умершим, чем ходить в дом пира? Слышите? Потому что для мудрого, для живого, написано, живой положит это в сердце. Для мудрого, для живого человека, который действительно жив внутри, дом плача, когда человек умер, об умершем, это то, что напоминает его, что этот мир не его вечный дом. Что каждому придется покинуть этот мир, и что ему тоже, вот тот умер, вот сейчас трупа лежит, так? Но он умер, это его очередь пришла, это его день пришел. Мой тут день наступит. Человек, который мудрый, думает, он идет в дом плача за умершим, потому что это составляет его думать о его вечности. Задумываться о том, как он живет его жизнь на сегодняшний. Вы слышите меня? Он задумается. Когда он видит, что его друг какой-то умер, он начинает задумываться. О, Боже мой, а как я живу? А как я живу? Какая у меня жизнь? Какой у меня будет конец? Куда я иду? А человек веселья, человек пира, даже когда человек умер, они не идут в дом плача. Человек умер, они идут в дом веселья в это время. Наш друг умер, давайте за него бутылки откроем. Ну, конечно, умер, он ушел, они начинают веселиться, бутылки открывают. И, за компанию, или как они говорят, за
Запакуя. И упакуя, да. Ну, я там не был, но... Они начинают открывать, то есть они превращают смерть человека в повод веселиться, повод, пить, повод пирствовать. Они не задумываются, такие люди не задумываются никогда о своем конце. Но поймите, братья, неужели вы не понимаете, что все равно, рано или поздно, конец наступит каждому. Братья, разве это непонятно, правда? Рано или поздно, конец наступит каждому. Каждый умрет. Но Соломон говорит, мудрый человек, когда кто-то умер, он идет в дом плачет. Он начинает задумываться о том, как он живет. Вы знаете, я даже еще не пришел к Богу. Когда я еще не пришел к Богу, я видел, что разные люди умирали. Я всегда знал, что это не может быть конец. Неужели они умерли, это уже все? Это не конец. Это не конец. Если это был конец, помните, все вы уже услышали такие рассказы, да? Что кто-то умер, сердце остановилось, вроде бы умер, да? Пульса, не? И через какое-то время на реанимации, допустим, опять приходит к себе. Опять жизнь ходит. Значит, жизнь вышла. Вы слышали о такой истории когда-нибудь? Конечно, каждый день случается такое. Клиническая смерть и так далее. То есть, жизнь вроде бы вышла, то есть этот человек вышел. Его нет, он умер. Вышел, ушел, умер. Слушай, если он действительно пропал, если это конец, если смерть уже наступила, это уже конец, уже умер, пропал, уже все растворился. Если он растворился, тогда откуда он появился опять? Значит, он только вышел с этого тела. Если люди могут возвращаться, значит, он живет еще. Он только вернулся в это тело или вышел с этого тела. Потому что каждому придется однажды умереть, и каждый выйдет и приобретет духовное тело, другое тело, и станет перед судом Божьим, как он жил. Но в Библии написано, что верующие уже на суд не приходят, они приходят в Царство Небесное. Потому мы с вами счастливы. Верующие уже на суд не приходят. Но здесь, смотрите на этот стих. Лучше ходи в дом плача об умершем, нежели ходи в дом пира. Ибо таков смерть, конец всякого человека. И живой приложит это к своему сердцу. То есть своему сердцу приложит. Он задумывается об этом. Размышляет об этом. Человек тут умер, значит я тут умру однажды. Как я живу? Я буду дать отчет себе сейчас. И Бог мне не даст отчет. Буду испытывать себя сейчас, чтобы Бог меня не испытал. Лучше сужу себя сейчас, чтобы Бог меня не осудил. От Матфея откройте 14 главу. Не закройте, конечно, Екклезиаст, но от Матфея откройте. От Матфея или... Да, хорошо. От Матфея 24. От Матфея 24. Буду читать 37 стиха по 39. 37 по 39 стихи. От Матфея 24, 37 по 39. Но как было в дни Ноя, Иисус говорит, как было в дни Ноя, так будет и в пришествии Сына Человеческого. Ибо как в дни перед потопом, ели, пили, женились, выходили замуж, до того дня, как вошел Ной в ковчег. И не думали, пока не пришел потоп, и не истребил все. Так будет и пришествие Сына Человеческого. Слушайте, когда смерть наступает, есть два категории людей. Кто-то задумывается раньше его дня, его конца.
А кто-то пирсует, пьет, выходит замуж, женится, не задумывается. Братья, давайте научимся. Почему мы, как христиане, не делаем это грабки, не отмечаем грабки? Почему? Очень просто. Потому что мы не хотим уподобиться этому глупцу, который в день смерти, который, когда кто-то умирает, он писает. Он начинает искать возможности и выходы, чтобы отметить что-то, чтобы что-то пить, чтобы где-то гулять и веселиться. А который в день смерти кого-то, наоборот, берет это в сердце. Задумывается о день его жизни, который оставшийся, и день его смерти, и какой будет суд в его жизни. Вот почему мы не ходим туда, в эти гробки или в эти могилы, чтобы, с конфетами, мне рассказывали вчера, что люди идут туда с конфетами, с бутылками, с пищами разными. Написано. Ничего нового здесь на свете нет. Вы слышите меня? Все уже написано в Библии, только люди не читают Библию. К сожалению. У меня нет времени, мое время заканчивается, у меня должна быть передача еще сейчас. Но давайте я попытаюсь быстренько закончить. Можно читать дома еще к Римлянам 14:12. Там написано, что мы каждый пристанем перед судилищем Христовым. Лучше думать о том, каким я буду в судилище Христовым. Екклезиаст, 7 глава, опять вернемся туда, 3 стих. Об суде Соломона. Соломон говорит, сетование лучше смеха. Как это понять? Сетование лучше смеха. Потому что при печали лица сердце делается лучше. Это говорится о том же самом. Что есть некоторые люди, которые никогда не жалеют о своих грехах. Они только весели. Но смеются свою жизнь. Смеются свой путь в ад. Вы слышите меня? Но написано, при печали лица сердце делается лучше. Я подтвержду вам, это написано в Библии. Потому что если мы слушаем Слово Божье, Слово Божье должно произвести что-то в нас, производить что-то в нас. Слово Божье должно облегчать нас наши греха. И если мы видим, что мы неправильно делаем что-то, я грешный. Я не смеюсь от своих грехах. Что все так живут, я не хуже все. Нет, я не смеюсь о своем грехе. Я прошу прощения за него. Я каюсь о своем грехе. Я печалюсь о своем грехе. И именно такая печаль, такое сетование веселяет сердце. Когда Бог ощущает свое сердце. Откройте, пожалуйста, Коринфянам. Подтвержду вам это место Писания. Быстренько. 2 Коринфянам, 7 глава, 12 стих. 2 Коринфянам, 7 глава, 12 стих. Бог мне говорит читать эту проповедь вчера. Я так не хотел читать эту проповедь. Я говорю, Господь, это слишком серьезная проповедь. Эти все выражения Соломона, наверное. Но я вижу, что вы понимаете, да? Вы хорошо понимаете, слава Богу. 2 Коринфянам, 7 глава, 12 стих. 12 стих. Итак, если... Что такое? 10 стих, извините. Я сказал 12 стих, да? Прошу прощения. 10 стих. Ибо печаль ради Бога производит неизменное покаяние о спасении. А печаль мирская производит смерть. Вы видите, да? Если человек видит свои грехи и сетуется, и жалеет об этом, и кается об этом, написано, что печаль ради Бога производит чего? Покаяние к спасению. Когда сердце его ощущается. Дорогой, слушайте сюда. Если ты знаешь, что ты грешник, и ты это знаешь, не обходи
Вот так. Я так не оправдаю. Ну, перед кем ты оправдываешься? Перед Богом. Лучше печататься. Лучше сожалеть о своем положении. О своем грехе. Господь, я такой. Прости. Прости, Господь. И не только говорить прости с гордостью или надмением. А ведь просто побежать вперед, пасть на твои колени, попросить у Бога прощения, Господь, прости меня. Я грязный, я негодяй вообще. Сколько у меня грехов в жизни. Но, Господи, если ты можешь, прости. Вот такая печаль, такое сетование, говорит, производит покаяние к спасению. Вот чего Соломон говорит, что сетование лучше, чем смех. А ты будешь смеяться так, что тебе никогда задумываться об истинном положении твоей души. Будешь веселиться, чтобы никогда покаяться. Написано, такая печаль мирская, веселье производит смерть. Говорят тебе, Адриан, иди в церковь, не иди в ад, не иди в ад. Ты говоришь, какой ад, я успею, я еще не готов. Ты никогда не будешь готовым таким образом. Бог не хочет, чтобы ты был готов. Бог говорит, и кайся. Брось гордыню. Брось надмение сердца. Гордость житейская. Ну смири себе перед Богом, в конце концов. Пока Он тебя еще не даст по голове. Пока Он тебя еще милует. Расстайся с грехом своим. Он даст тебе жизнь. Есть женщина другая в церкви, в зале, у вас кровотечение по-женски. Положите руку на себя во имя Иисуса, я запрещаю это кровотечение. Я постановляю вам здравие во имя Иисуса. Будьте здоровы. В имя Иисуса. Аминь. Притчи 29:1 говорит, что если человек не кается, он получит то, что ищет. Он найдет то, что ищет. Притчи 29:1 написано. Человек, который будучи облегчаем, ожесточает свою сердце или вию свою, внезапно закрушится и не будет ему исцеления. Человек, который облегчает, будучи облегчаем, и ожесточает при этом сердце своем, ты слушайте меня, тебе предупреждает, тебе облегчают первый раз, второй раз, третий раз, а ты ожесточаешь свое сердце. Написано, что будет ему внезапная смерть. Внезапная смерть. А внезапная смерть, это значит, что когда покаяться, не успеет. Это ужас. Это просто ужас. Я не буду закончить эту проповедь вообще, не стоит. Может, вы все поняли.